Сегодня в программе. Офигеть! Смотри. Меня Оля выгнала из дома. Вот у нас место повреждений вот вмятина. Вот это вот мощность, с какой мы привариваемся. Я тебе покажу, как эта штука шкурить. Вот такая шпаклевка, вот такой затвердитель. Вот это дыромаха! Прошло часов 12. Это нанес первый слой краски. Смотри, еще один такой небольшой хак. Будет 3 слоя краски и посмотрим, какой результат. Увидимся.